Цей сірий папуга здатен запам'ятати приблизно 100-150 слів і до того ж може їх дуже вдало та вчасно використовувати. Сьогодні маленькій компанії трапилися одразу два представники виду, тож ми вирішили їх порівняти. Различия жаков можно увидеть с первого взгляда. Это размер и цвет окрас. Алохвостое жако достигает длину 45 см, имеет серый окрас оперения, ярко-красный цвет хвоста и черный клюв. Порохвостое же жако немного меньше своих собратьев. Они в длину до 35 см, имеют темно-серый окрас перьев, буро-красный хвост и бежевый клюв. Цвет основной кости. Відрізняються птахи і тривалістю життя. Алохвостое жако проживает около 70-80 лет, бурохвостое жако около 60-70. А от навчити розмові можна обидва види. Жако очень легко можно научить разговаривать и достаточно очень рано, начиная где-то с 7-9 месяцев. Но в бурохвостах еще немножко раньше, с 5-7 месяцев. Полового диморфизма у жако не выявлено, так как пол можно определить только по анализу ДНК. Возраст определяется достаточно очень легко. До года у них оболочка радужки имеет темно-серый окрас, к полутора годам она уже изменяется на светло-желтый.